Абхазском госуниверситете открылся Центр народной дипломатии, новая площадка для развития международного гуманитарного и научного сотрудничества. Одна из его первых практических задач – стать мостом между абхазским и российскими вузами в рамках образовательной программы «Технонаставник». О том, как будет работать этот союз и что он даст студентам науки, поговорим с нашими гостями, исполнительным директором Центра народной дипломатии Натальей Красовской и руководителем международных образовательных программ Новосибирского государственного технического университета Дарьей Боровиковой. Здравствуйте, уважаемые гости. Добрый день. Спасибо, что зашли к нам, чтобы поделиться вот такой приятной новостью, такой информацией о такой нужной инициативе. Расскажите, как родилась вот эта идея, замысел создания вот этого Центра народной дипломатии, насколько это важно в данный момент и вообще в чем миссия этого центра? Наталья, с вас начнем. Да, добрый день. Спасибо большое за приглашение. Для нас очень важно поделиться с Абхазией нашими планами, потому что Центр народной дипломатии – это международная общественная организация, которая ведет культурно-образовательные проекты уже в 9 странах мира. И мы прежде всего работаем с системой образования. И Абхазия для нас страна особая. Наши отношения с вами развиваются очень быстро, динамично. И, безусловно, они нацелены в будущее. Там, где будущее, это, конечно, подготовка кадров. И культурно-образовательная сфера – это... Вы правильно сказали мост, да? Что мост – это то, что нас соединяет, то, что нам дает возможность думать и чувствовать в одном направлении, понимать друг друга, знать друг друга. И, естественно, что именно из этого знания и понимания и рождается наше совместное будущее. Вот мы сейчас на открытие Центра народной дипломатии приехали с 2 вузами, которые, собственно, очень ярко демонстрируют те проекты, которые мы несем с собой в мировое образовательное пространство. Это Дарья Боровикова, которая представляет Новосибирский государственный технический университет. И понятно, что наш мир развивается очень интенсивно, очень бурно, и прежде всего он развивается, конечно, в сфере технологий. И вуз, который является передовым, одним из флагманов в России инженерного образования, безусловно, это возможность для абхазских студентов прикоснуться к высокотехнологичной сфере, понять свое место в этом потоке и в этом направлении и стать теми самыми живыми связующими звеньями, которые позволяют взаимодействовать в сфере высоких технологий и обмениваться возможностями. И второй вуз, который мы привезли, это Санкт-Петербургская государственная консерватория. И мы только что пришли сюда из вашего Министерства культуры, которое всячески поддержало наши инициативы по развитию образовательных проектов в культурной сфере, образовательных и творческих проектов в культурной сфере. И, безусловно, это то самое обращение к душе и сердцу, да, которое позволит нам выстраивать не только интеллектуальное взаимодействие, но и взаимодействие эмоциональное. Все-таки интересно, как вы сказали, 9 стран, где работают подобные центры, наверняка уже есть какой-то механизм, когда какие-то замыслы на практике реализуются. Каким образом все это будет здесь проходить в Абхазском государственном университете? Чем конкретно будет заниматься Центр на практике? Одна из главных задач, которую мы перед собой ставим, это развитие программ,
которые позволяют, с одной стороны, сблизить нашу систему образования, а с другой стороны, готовить специалистов именно для Абхазии. Ни для кого не секрет, что есть огромная проблема, что часто студенты, которые уезжают за рубеж учиться, они далеко не все возвращаются на места. Вот программы Центра народной дипломатии направлены на то, чтобы выстроить взаимодействие между нашими партнерскими вузами, а у нас на данный момент 29 российских вузов с географией совершенно обширной, вся география России, которые направлены на то, чтобы строить международное сотрудничество. Наша задача инициировать программы, которые будут, с одной стороны, давать возможность студентам абхазским получать образование по российским стандартам, и не только в Абхазии, но и выезжая на программы в Россию, на частичные программы. Это и стажировки, это и совместные программы, это и практика, это и краткосрочные программы. Вот Дарья сейчас расскажет про одну из таких программ, которую мы уже запустили, она уже месяц почти функционирует. Это в качестве подготовки к открытию нашего центра было запущено. Вот такая работа совместная вузов российских и вуза абхазского, она способна привести к тому, что, с одной стороны, студенты будут получать возможность плотнейшего взаимодействия с ведущими вузами России и получать, соответственно, те знания, технологии и возможности, которые дает российское образование. С другой стороны, они будут оставаться в Абхазии и служить теми самыми живыми мостами, про которые мы с вами уже не раз проговорили. Вот как раз к Дарье тогда вопрос по программе конкретно «Технонаставник». Расскажите, что это за программа, какие цели она преследует и вообще как по ней будет вестись работа? Да, большое спасибо. Программа технонаставничества, она уже на протяжении 3 лет функционировала в России. Мы запустили ее на федеральном уровне. И в Абхазии сейчас, на самом деле, это такое впервые в таком большом масштабе именно международного технонаставничества. Это проект, который мы запускаем совсем по-новому совместно с Центром народной дипломатии. Международное технонаставничество — это когда молодежь, студенты инженерных направлений подготовки, которые чуть-чуть по-другому мыслят, у которых горят глаза на то, чтобы что-то изобрести, придумать полезное, что потом это еще можно было внедрить и принести максимум пользы, эффекта своей стране и отдельным индустриям. Сделать это вместе, сделать это 2 коллективами заряженных студентов, российскими и абхазскими, сделать это на благо своей страны и вовлечь сюда как можно больше молодежи, включая школьников. Это одна из таких, наверное, высокоуровневых главных задач. В чем главная цель и главный смысл? У нас создается команда студентов-технонаставников из студентов Абхазского госуниверситета инженерного технического факультета по направлениям энергетики, в первую очередь по направлениям мехатроники. Эти студенты уже приезжали к нам в университет, посмотрели наши лаборатории, посмотрели, как работает оборудование, про которое они читали здесь и которое они проходили. То, которое в том числе требуется на, допустим, отдельных энергообъектах Абхазии. И по идее, которые они тоже могут сами либо изобрести даже, либо использовать и создать свою собственную технологию для Абхазии. Познакомились с нашими студентами, которые учатся на этих направлениях. Надеюсь, они подружились, вроде бы это так. И теперь в середине декабря вместе с Центром народной дипломатии мы приедем сюда нашими студентами, создадим большие такие инженерные команды, выйдем в разные школы Абхазии, чтобы как можно больше ребят вовлеклось в деятельность инженерную на благо Абхазии, чтобы здесь создавались технологии, нужные региону, нужные отдельным индустриям региона, и чтобы они были привязаны к университету, к отдельным научно-инженерным группам. Идет ли речь только об обмене знаниями, или же конкретные какие-то совместные проекты, какие-то исследования? Это не только обмен знаниями, который, кстати говоря, в том числе этот проект, одна ведь из его целей — это
запуск новой системы мотивации студентов к обучению. Но здесь речь идет о совместных стажировках на базе наших лабораторий, о создании совместных научных групп. А мы уже, благодаря Центру народной дипломатии, запускаем конференцию по энергетике, кажется, по релейной защите, да, я не ошибаюсь. Это возможность проходить программу повышения квалификации преподавателям АГУ на нашей базе. Более того, у нас в планах вместе с Центром народной дипломатии дать полный доступ Абхазскому госуниверситету к нашей научной библиотеке в онлайн-формате. Это создание, возможно, совместных лабораторий и подача совместных заявок на разные гранты и конкурсы, чтобы мы могли... Потому что инженеры не могут на словах, им надо все делать руками. Поэтому у нас на самом деле много целей, много чего хочется сделать. Надеемся, что на все это нам хватит ресурсов. Но сейчас как раз будет формироваться, да, на старте вот всего этого проекта команда, которая будет постоянно находиться. Как будут вовлекаться туда все новые и новые, скажем, вот этого проекта? Во-первых, да, там уже есть костяк. Он более чем из 20 студентов. АГУ – это студенты инженерных направлений. Это те, которые уезжали в Новосибирск, наверное, да? И к ним еще прибавилось. Да, значительная группа. Они будут самыми первыми. Они возьмут всю базу. Здесь нам очень помогает Сколково. Фонд Сколково открывает свою платформу Академия наставников, открывает доступ к специально созданному курсу, где студенты будут учиться не только системе наставничества, но и тому, как реализовывать проектную деятельность. Это уникальный, на самом деле, ресурс от Сколково, который помогает нам это сделать в партнерстве с Центром народной дипломатии. А в дальнейшем главная цель, что вот эти студенты, они выходят в школу, они вовлекают как старшие братья, показывая, как это важно, как это интересно. Все больше и больше молодежи. Через несколько лет в АГУ на техническом факультете учатся в 3 раза больше студентов, потому что учиться здесь интересно, потому что здесь же будут реализованы, мы очень на это надеемся, совместные образовательные программы с нами. И не будет смысла уезжать куда-то, получать образование, потому что все можно будет сделать здесь на таком же хорошем уровне. Кстати говоря, вы наверняка общаетесь со студентами, которые вовлечены в эту программу, скажем, которые уезжали к вам в ваш университет в Новосибирск. Расскажите о них, как вообще контакт, насколько заинтересованы ребята, вообще как вы их увидели, скажем, с какой стороны? Угу. Мы, скажу честно, очень волновались, потому что мы до этого ни разу не имели такого опыта, и всегда Центр народной дипломатии подкидывает нам новые задачки по тому, как общаться с новыми студентами. Было очень интересно, потому что нам показалось, что вначале они, как и, в принципе, наверное, любые, да, держались так очень скромно, то есть очень серьезно. Это все-таки такие взрослые люди. Но постепенно, чем больше, это очень приятно, чем больше они видели оборудование, чем больше они пробовали там что-то покрутить, там сделать, посмотреть, запускать там разные энергоштучки. И чем больше они смотрели на технику и понимали, что вот она, ее мы проходили, она доступна, тем больше у них загорались глаза. Ну, а студент, у которого загорается глаз от того, что он видит что-то инженерное, техническое, это просто дорогого стоит, и более того, они так, мне кажется, вот дружелюбно общались с нашими студентами, что, правда, вот ощущение какого-то такого прям братского народа, это было что-то очень теплое. Вот правда, это была очень теплая встреча, это, наверное, самое подходящее слово. Наталья, как вы считаете, вот это сотрудничество, как повлияет на развитие технологического и инженерного образования в Абхазии в перспективе? Я почему спрашиваю? Потому что наверняка уже есть опыт других стран, о которых вы говорили. Вот с учетом этого опыта, какие перспективы вы видите, как вы думаете, все это должно развиваться? И будет развиваться. Ну, самое главное, надо понимать, что вот такие проекты долгосрочные, мощные, они нацелены на обретение технологического суверенитета. То есть страна, которая учит сама и которая работает в сфере науки,
формируя будущее, да, это страна, которая вот, собственно, шаг за шагом идет к своему технологическому суверенитету. Поэтому, на мой взгляд, вот такие проекты, они формируют национальную интеллектуальную элиту, которая потом следующим поколениям уже студентов, будущих специалистов, они несут вот этот образ собственной страны, которая имеет очень мощную научно-образовательную, интеллектуальную базу. И это вот уже, скажем так, ступеньки к очень высокоуровневому сотрудничеству. И Россия, которая, вот российские университеты, вот Новосибирский государственный технический университет, в частности, да, на мой взгляд, они колоссальной важности задачу решают. Они решают задачу геополитического уровня, потому что, ни для кого не секрет, что сейчас мир трансформируется в колоссальной степени. И от того, насколько вот в этой свистопляске исторической, да, страна сохранила вот этот внутренний посыл сама к себе, что мы живем не сегодняшним днем, да, мы живем формированием суверенного будущего. Вот от этого будет зависеть то, что будет у нас завтра, и то, что будет между странами. Поэтому, по-моему, это колоссальная по сложности, по важности задача, которую вот наши университеты при нашей поддержке, и да, вы правы, Даша, что с нашими многочисленными идеями, с какой стороны еще можно зайти на реализацию тех или иных проектов, на мой взгляд, это очень нужно, и это вот созвучно ключевым целям Центра народной дипломатии, что мы именно специалисты в гуманитарном взаимодействии, в гуманитарном сотрудничестве, которое нацелено прежде всего на будущее. И немного такой вопрос, который касается вот непосредственно народной дипломатии, связи между людьми. Считаете ли вы, что такие проекты, вот как создание этого центра, вот образовательная программа «Технонаставник», это и есть самая действенная народная дипломатия, когда общие профессиональные интересы создают вот связи между людьми и, так если брать глобально, между странами? Вне всякого сомнения, когда мы что-то делаем вместе, это вот та самая основа, которая рождает очень плотные связи. Очень легко, мило друг другу поулыбаться на каком-нибудь пати, да, на какой-нибудь вечеринке, когда нет никакой нагрузки, когда ты просто отдыхаешь. Значительно сложнее и значительно устойчивее сформировать связи там, где вы идете к общей цели. И мы создаем площадки, вот именно образовательные, научные, культурные, там, где вот это взаимодействие рождается и которое живет очень долго. У нас были ситуации, например, в творческой сфере, когда мы привозим в страну музыкантов, потом приходим на репетицию и видим, что музыканты одной страны и другой страны вот в режиме, собственно, онлайн, что называется, да, садятся вместе, начинают импровизировать, и это вот рождается вот то самое совместное культурное пространство, понимание друг друга на уровне вот движений души и сердца, которое в дальнейшем начинает реализовываться в какие-то совместные творческие проекты. Вот я думаю, что то, что описала Дарья, вот с этими студентами, которые вместе идут, смотрят оборудование, у них загораются глаза на то, чтобы что-то изобрести совместно, вот именно эти студенты, они и будут формировать вот эти вот научные, интеллектуальные, технологические связи, которые очень сильно будут обогащать обе наши страны. Потому что именно вот мы же, с одной стороны, мы очень похожи. С другой стороны, у каждого народа есть нечто свое, что он готов подарить вот в таком взаимодействии. И это безусловное обогащение. И вот те задачи нетривиальные совершенно, которые нужно решать вот в этом взаимодействии, они, собственно, и рождают совместное будущее.
Как с вашей точки зрения, Дарья, научно-образовательное сотрудничество между российскими, абхазскими студентами и преподавателями служит тому, чтобы укреплять вот взаимопонимание, доверие на уровне именно гражданского общества? Я думаю, что, безусловно, это один из самых эффективных инструментов создания вот такой тесной дружбы, потому что процесс совместной образовательной и научной деятельности, он очень широк. Ты, с одной стороны, создаешь новые образовательные программы. Это требует большого вовлечения всех. Есть у тебя и профессорско-преподавательский состав, который начинает друг с другом общаться, потом позвал на конференцию, потом написали вместе статью, подали вместе на грант. Это формирование уже такого совместного научно-педагогического сообщества. С другой стороны, студенты приехали друг к другу, познакомились. Вроде бы они и сделали вместе мероприятие, да, но они познакомились с друзьями друг друга, да, там, не знаю, добавили себя в разных мессенджерах, постоянно общаются уже там на другие отвлеченные темы. Их все больше и больше, их было буквально 10, сейчас их больше 40, и это все таким большим комом. Постепенно это приводит к тому, что вы начинаете дружить уже не двумя образовательными программами, а целыми факультетами, уже выходите за рамки факультета, подключается кто-то другой. Это как такая лавина, которая, если все идет как и нужно, по-доброму, в теплой такой дружеской атмосфере ее точно не остановить. Наталья, как на практике Центр народной дипломатии, работая с вузами, отличается, скажем так, от традиционных государственных институтов? Вот в чем разница, в чем уникальный ресурс как раз в сфере образования? У нас работает программа «Университет к университету», когда мы инициируем заключение соглашений между учебными заведениями. У нас именно высшего образования. Да, у нас работает программа «Университет к школе». И у нас уже в этом году мы впервые пробуем формат, когда при поддержке университета и при нашей координации открываются в школах профильные классы. Да, и мы как раз, собственно, с инженерных классов и начали, потому что подготовка школьная дает возможность качественно потом получать образование в вузе, да, с определенным усилением за счет привлечения преподавателей вузов к преподаванию базовых предметов, таких как математика, физика, информатика. Но, подчеркну, да, это именно прямое взаимодействие учебных заведений. А мы координаторы, мы создатели тех самых площадок, на которых это взаимодействие становится возможным. Мы общаемся с руководством стран, с министерствами культуры, с министерствами образования, и нас поддерживают, потому что все понимают, что инициатива, она всегда идет снизу. Чтобы она была живая, чтобы она реализовывалась, должны гореть глаза. То, как нас сейчас встречают в Абхазии, то, как Даша рассказала, что буквально за считанные недели в несколько раз возросло количество участников, это говорит о востребованности того, что мы делаем. Поэтому, я думаю, у нас будущее прекрасно. Как раз планы развития, да, скажем так. Какие следующие шаги будете предпринимать в этом центре? Какие еще проекты, помимо, может быть, технонаставника, планирует реализовывать центр? Вы говорили о консерватории, тоже интересно. Это, безусловно, мы нашу любимую программу по повышению квалификации преподавателей будем запускать совместные. Мы будем работать над созданием совместных образовательных программ, то есть, Сухумская музыкальная культура, она известна, и Сухумская школа хорошо известна, поэтому с чего стартовать у нас, безусловно, есть. У нас уже изъявили желание присоединиться к нашей совместной работе аграрные вузы, и мы, безусловно, в этой среде будем работать. У нас, вообще-то, первый ректор Новосибирского государственного университета, он родом из Абхазии.
Поэтому, безусловно, конечно, к нам присоединится и Новосибирский государственный университет, и мы с ним уже обговорили варианты сотрудничества. И в скором времени, я думаю, что мы сюда к вам приведем еще и другие российские университеты, которые заявили желание. То есть планов много, и в зависимости от того, какие из них найдут реализацию здесь, будут развиваться дополнительные проекты. И наш опыт говорит о том, что когда есть инициатива с двух сторон, то все начинает реализовываться очень быстро. У нас нет вообще соглашений, которые остаются на бумаге. Если мы договариваемся, то мы сразу же, что называется, с места в карьер начинаем работать. Запускаем какие-то пилотные проекты, они потом обрастают уже подробностями, расширяются, привлекают новых участников. Поэтому я думаю, что будет интересно. Спасибо вам большое. Спасибо, что пришли к нам в студию рассказать о таком интересном проекте, о том, что здесь будут реализовываться такие образовательные программы, уникальные, очень хорошие, очень перспективные. Я напомню, что о том, как будет работать Центр народной дипломатии, что он даст студентам и науке, мы говорили с нашими гостями, исполнительным директором Центра народной дипломатии Натальей Красовской и руководителем международных образовательных программ Новосибирского государственного технического университета Дарьей Боровиковой. Спасибо вам большое.